надо сделать 330 кружек, чтобы накопить на ремонт квартиры. Я керамистка, и 3 месяца назад я начала делать ремонт в своей квартире. В прошлой серии показалось, что удалось сделать за 740 тысяч рублей. И сейчас пришла пора приступать к самому дорогому – кухне. Сам гарнитур 450 тысяч, стол на 6 персон 180 тысяч, к нему кресло, чтобы было удобно, 80 тысяч, телевизор 100 тысяч, микроволновка 38, духовой шкаф 65, чайник Смэк, повелась на тренды 17, холодильник двухдверный 110. Если посчитать, сколько мне нужно работать, то это 330 кружек. Если вы хотите помочь, то посмотрите вот эти актуальные, а я пошла работать.